Всем привет, дорогие мои друзья! Добро пожаловать на мой канал. Мы с вами сейчас на природе. И мы посмотрим с вами на картах Таро такой вопрос. Что стучит, что гремит, что на вашем пороге стоит? Давайте посмотрим самую важную, нужную информацию для вас на сегодняшний день. Итак, что стучит? Что стучит? Ух ты, знаете, какая-то здесь идет радость, удовольствие, времяпровождение в компании. То есть здесь будете наполняться очень положительными, приятными эмоциями. Радость, счастье вас будет окружать. Также здесь у кого-то идет новая работа, новый какой-то доход, новый источник дохода, например, заработка, да? Какие-то новые деньги. Потому что по карте Маг, возможно, вы заполучите именно то, что вы умеете делать, да, и вы воспользуетесь этим шансом. Либо здесь могут поступить к вам какие-то предложения, от которых не стоит отказываться, Это может быть в плане работы, подработки и так далее. Также здесь у кого-то из вас на вопрос, что стучит, вы будете вкладываться в какие-то новые знания, либо изучать что-то новое для себя, обучаться чему-то. Причем, знаете, вот это обучение вам пойдет на пользу. Мало того, что вы будете эмоционально как-то подпитываться положительно, да, и я вижу, что вы познакомитесь с очень приятными людьми. Возможно, если вы женщина, значит, это будут женщины. Потому что здесь вас будут окружать какие-то люди очень похожи на вас характером, либо эти люди будут очень похожи какими-то интересами, как у вас, например. Вам будет о чем пообщаться. Поэтому здесь какие-то знакомства идут, новые знакомства. Либо это будут предложения от друзей встретить, отметить события какие-то, да, успех, достижения какие-то, результаты. А у кого-то из вас здесь просто эти карты могут говорить о том, что вы начнете раскрываться. Вы начнете раскрываться. Как будто бы давно было пора, но вот вы только сейчас начнете себя показывать. Всю свою силу, способности свои. Может быть, кстати, это может касаться и работы, например. Если это новая работа, то я вижу, что вы проявите себя очень ярко, очень активно. То, что вас сразу заметят. Вас сразу заметят. Вот, что к вам стучит. Давайте дальше смотреть. Что гремит? Давайте посмотрим, что гремит. Вот хочется сказать, вижу цель, не вижу препятствий. Вот такой у вас будет настрой в самое ближайшее время. Если вы брали какую-то паузу, да, для размышления, к примеру, над каким-то предложением, я вижу, что его примете. Вы его примете. Это будет очень неожиданно для вас. Но, знаете, зато вы примете это решение как обдуманное. Либо вы долго-долго время обдумывали какое-то предложение, да, либо здесь, смотрите, это у всех будет по-разному. У кого-то это предложение может быть в плане работы, подработки, опять же, да, идет по тузу пентаклей что-то новое для вас, что-то конкретное, да. Это будет именно то, что в вашей жизни будет надолго. И здесь я вижу, что гремит принятие очень верного решения. Вы примете правильное решение, если вы согласитесь на какое-то предложение. У кого-то это предложение может быть, например, какой-то встречи, какого-то свидания. Тем более, если вы долго были одни, то здесь я вижу, что вы позволите воспользоваться шансом. Позволите. Потому что это ваше решение будет довольно-таки обдуманное. Вы будете принимать, знаете, не от сердца, не от чувств, не на эмоциях это предложение, а вот как-то по разуму. Вот обдумали и приняли решение. То есть здесь я вижу, что вы примете решение схватиться за какой-то шанс, за возможность. Так, хорошо. Также здесь у кого-то может быть ситуация на вопрос, что гремит. Вы наконец-таки сможете вырваться из, я не знаю, из каких-то преград, препятствий, которые вам не позволяли двигаться вперед. Например, вас могло ограничивать что-то, да, в плане заработка, в плане какого-то шанса, либо вы хотели что-то сменить, заполучить, может быть, какие-то документы, но приходилось ждать. Так вот здесь на вопрос, что гремит,
вот получение тех самых документов, либо разрешение, может быть, на выезд куда-то, разрешение что-то, может быть, не знаю, построить, да, какое-то идет как разрешение. И вот вы за ним как помчитесь, поедете. Если это кого-то, конечно, коснется. Отлично. И давайте смотреть дальше. Что стучит, что гремит и что на вашем пороге стоит. Что вот-вот у вас произойдет. Что на пороге стоит. Что на пороге стоит. Что-то, знаете, как-то на пороге у вас такое состояние будет, когда хочется отгородиться, ничего вас не радует, желание уйти, избавиться и сделать весь акцент на стабильности, на какой-то конкретике. Я не знаю, может быть, вы вообще собираетесь куда-то поехать и поменяете свою жизнь в целом, да, полностью. Потому что здесь я вижу у вас вера. Ваша вера лишь будет усиливаться в ближайшее время. Вы как будто бы верите в то, что вы, если пойдете, либо отправитесь куда-то, там ваша жизнь поменяется. Я могу вам так сказать. Пока есть вера у вас, все у вас получится. Пока есть ваши надежды, вера, что так оно и будет у вас. Ничего не изменится, все будет именно так, как вы этого хотите. Также здесь будет момент на пороге, как уход. У кого-то там может быть уход из отношений, у кого-то там может быть как некий развод, например, да. Почему? Потому что здесь у вас есть как другие ценности немножко. Либо вы просто понимаете то, что человек, который рядом с вами, он вам не может дать то, чего вы просите, да, что вы требуете от него. Поэтому здесь придет осознание того, что хорошо, ты мне не можешь дать того, чего я хочу, значит, я буду менять свою жизнь самостоятельно. Я буду стремиться туда, куда тянется моя душа. Поэтому здесь я вижу, у вас какие-то идут кардинальные перемены. Вас, знаете, как могут мучать мысли такие о каком-то мужчине. Может быть, у вас, знаете, как какие-то планы, которые разрушились из-за какого-то мужчины. Здесь мужчина такой холодный, как отгородился как будто бы от вас, а вы за него переживаете. Так вот здесь, что на пороге, такое впечатление, что человек выбрал также себя, понимаете как? Есть кто-то в вашем окружении, кто закрывается, кто не желает вас слушать, кто не желает вас понять, принять вас такой, какая вы есть. Поэтому здесь я вижу в прямом смысле, то есть какой-то мужчина, если есть в вашей жизни, он пойдет жить своей жизнью, да, вы выберете какой-то успех, процветание в ваших делах, и вы начнете реализовать свои мечты, планы и стремиться к светлому будущему. По карте Солнца вас такое будущее именно ожидает, если вы избавитесь от какого-то мужчины. И тем более, если вы избавитесь от каких-то мыслей относительно какого-то мужчины. Вам необходимо вырваться и идти в нечто новое. Вот какие события у вас на пороге. Всем вам большое спасибо за ваше внимание. Всех вам благ. Будьте все счастливы и здоровы. Пока-пока.